запалили хату с пьяну и сидят по барабану. Стол покуда не горит, а портвишок уже разлит. И соседи тоже не плачут, на заваленке судачат. Хорошо горит, примета, значит, жарким будет лето. И лишь один тверезый житель приволок огнетушитель. Не тряси его, постой, ты же видишь, он пустой. Вон, написано же на нем, да гори оно огнем. И горела хата ярко, а летом правду было жарко. Ворон каркнул, nevermore. Продолжаем разговор.